Чем я могу вам помочь? Дайте мне это, пожалуйста. 1 минуту. Вот, пожалуйста, принимайте его каждые 8 часов. А можно еще попросить успокоительное средство для сердца? Конечно. Вот вам, пожалуйста. Всевышний Аллах сказал: «Мы не спосылаем в Коране то, что является исцелением и милостью для верующих, а беззаконникам Он не прибавляет ничего, кроме убытка».